Це круто! Це класно! Це кул! Cool. Усі ми хочемо! Старскул! Розпочато набір на навчання в унікальний продюсерський центр. Якщо тобі від 4 до 23 років записуйся у дитячу чи дорослу секцію, обирай свою спеціальність та ставай одним із нас. Телезірка, актор театру та кіно, топ модель, естрадний вокал, шоу балет, піджей, хореографія, МСІ, ведучий, діджей школа. Цікаво! Телефонуй! Ну Сім сімсот сорок Або приходьте ПВК південний СК Олімпік. Старскул Ми виховуємо таланти. А Шурі це відомий український, де б навіть сказав, виконавець якого знайде далеко поза межами нашого міста і в Росії. Тому пострадянському просторі це переможець фабрики Зірок 3 Україна. Це переможець проекту відомого на телеканалі Астепенданці з держави. Ну і звісно, думаю, що ще е, кілька місяців буквально тому ми спостерігали всіх хто по супутникому телебаченні, хто по центральному телебаченні, як змагалися дві фабрики України і Росії. со с войны, На которой родился и рос, На руинах нищей страны, Под дождями и слез. Здравствуйте! <свят> Вас много. <свят> Неожиданно. Я не знаю, как это делается, у меня впервые такое, если честно, поэтому Давайте как-то сотрудничать. Ну, как обычно начинается, что я должен сделать? Здравствуйте, меня зовут Стас Шуринц. Мне 22 года. Я пою. Немножко танцую. Пишу песни. Сегодня я в мрачном черно-сером костюме. Поэтому не обращайте внимания. Я люблю лето. <свят> <свят> ну, ребята, давайте. Что, что нужно делать? Вопросы, да? Давай. Честно, ничего. Ничего я такого не сделал. Я себе жил спокойно в Риге. Потом узнал о том, что в Киеве проходит кастинг на фабрику звезд. Я отправил свое видео со школьного выступления, где я пел примерно вот так. Чтобы меня не было видно. Вот. Сказали, прикольно, приезжай. Я приехал. Раз за, наверное, три я приезжал в Киев на кастинги. И в итоге попал на фабрику. А дальше уже по накатанной. Вот. Все. Потом выиграл. Вот так. Да, я работал над собой. Я принимал участие в различных конкурсах. И непонятно, по непонятной мне причине я побеждал в некоторых из них. Причем потом я пересматривал эти выступления и понимал, что странно. Вроде взяток не давал, почему я выиграл. А я занимался. Я учился. Я немножко работал, немножко учился. Я был на первом курсе университета. В общем-то, жизнь была не такой веселой, как сейчас. Я не был популярным. Я мог спокойно, спокойно себе жить, ходить в магазин, покупать туалетную бумагу. Вот. Теперь не могу. Я стал заниматься любимым делом. Я перестал учиться. Я имею в виду по своей специальности, которую выбрал в университете. То есть, в итоге, если бы я не попал на фабрику, я бы пошел в университет, учиться и дальше, и стал бы налоговым инспектором, наверное. Или таможенником. В общем, не самые прикольные профессии, на самом деле. Вот. Поэтому я очень рад, что получилось так. Что я, что я могу заниматься любимым делом, чтобы громче, чтобы вам было слышнее. Вот. Самое первое. Это из невошедшего. Господи, я даже не буду ее петь, но эта песня была написана в 13 лет. Я тогда почему-то решил, что у меня уже была несчастная любовь, и я должен просто... Не... Ну, я обязан написать песню. И там, конечно, в этой песне были закрытые двери, которые никак не можно, нельзя было открыть. Девушка, которая ушла, и вот она сейчас вернется, эту дверь откроет. Ну, в общем, что это такое? Вот. И мне казалось, что это очень гениально, что я просто классный, крутой композитор и уже сейчас начну штамповать песни, писать альбомы и продавать песни звездам уже состоявшимся. Не срослось. Ну, то есть я имею в виду с той песней и с последующими тысячью. Вот. А дальше уже стало получше чуть-чуть. Их несколько. Есть, например, песня Небо, Кровь, которая мне очень нравится по... Почему? Потому что я очень часто пребываю в этом настроении, в этом состоянии души, когда хочется накричать на весь мир. Вот. Есть еще песня, которая называется Ты мое". То есть это песня о любви, песня каких-то таких очень... Э важных переживаниях внутренних, о чувствах. Есть... Есть «Я вернусь», но это не моя песня, не я ее написал, к сожалению. Вот, знаете, есть несколько песен, которые я слушаю и думаю, вот, Стас, почему ты не додумался до этого? Почему не ты написал эту песню? Вот, и вот как раз песня «Я вернусь» одна из таких. Да, безусловно, она тоже является одной из моих самых любимых песен. И одна из тех песен, которая стала э, началом моего, наверное, нового пути, моей новой жизни. Вот Песня, в которой я нашел для себя очень многие ответы на очень многие вопросы. Дай сигарету, я ее докурю, даю спокою нервы, договорю. На общем фоне катастрофы этот я такая малость. Вот от тебя сейчас останется тень, я теряю по иллюзии в день. Не помогают ни таблетки, ни грусть, ни бесконечная усталость. Ей не сбежать с этой грустной планеты. Не ты, не ты, не ты, кричу, не дай мне сорваться. Ну, как минимум, мне бы очень хотелось быть человеком, которому не будет стыдно за то, что он сделал за это время. Ну, то есть за 10 лет. И если я буду дальше двигаться в тех же темпах, в которых я двигаюсь сейчас, я думаю, мне не будет стыдно. Я надеюсь. Первые свои 300 долларов я заработал, будучи э, фасовщиком орехов и сухофруктов. Моя мама работала на предприятии, где вот э, всякие финики, фиги, э, фисташки. Могу сказать одно. Помимо денег я еще заработал большую неприязнь, огромную к орехам, и сухофруктам, поэтому я не могу смотреть на фисташки. Каждый раз, когда проходила инвентаризация, пару килограммов не досчитывались, потому что Стас ходил по цеху с набитыми карманами. И щелкал эти орехи. Вот, теперь я их не люблю. Ну, и не только сейчас, всегда. Самое важное – это семья, всегда. И это близкие, любимые люди. Но как-то вот одно без другого, оно, мне кажется, не существует все равно. Даже, знаете, даже семья, она имеет свое звучание, свою музыку, поэтому я не представляю свою жизнь без вот этих двух вещей, как минимум. Ну, не вещей, а двух этих составляющих прости меня я был не про Очень много готики, очень много югенстиля, очень много такого постмодернизма и что-то из Ренессанса даже. В общем, это все, что можно найти в Риге. Если вы когда-нибудь будете в Риге и отправитесь в старый город, то вы, в принципе, можете почувствовать себя во Львове. Поэтому сегодня, когда я ходил по этим улицам, мало того, что меня не узнавали, и это меня немножко радовало, потому что я смог довольно насладиться городом и архитектурой, и посмотреть вообще на достопримечательности, и мне было очень приятно. В принципе, я могу не ехать сейчас в Ригу, потому что я набрался этих положительных эмоций здесь. И Львов до сих пор остается в списке первых моих любимых городов. Меня зовут Ева, мне пять ручек, люблю Стаса Шуринца. Мене не бентежить те, що він одружений. Я виросту теж буду одружена. Мені дуже сподобалось враження Сеса Шуринца про Львів, а потім мені дуже сподобалось те, як він, він сказав, що він не відноситься до шоу-бізнесу. Він не відноситься до тих там, до деяких каст людей. Так? Він має на все свою думку, і мені дуже сподобалось те, що він дійсно трудоголік. Те, що він дійсно, от, тобто не його видвигають, а він сам працює, працює, працює. Так, звичайно, би пішла на концерт Стаса Шурінса, бо він мені дуже подобається, і його пісні теж гарні. А взагалі, Шурінс, людина, така, яка надихає на легкість і на хорошу на хорошу позитивну ноту. Багато слів від нього прозвучало креативних, тому я думаю, що в цьому. Літа мы покажем креативність в прекрасной школе Star School, которая... В якій я співпрацюю, і думаю, що фотосесія, яка відбудеться найближчим часом, це буде це буде в стилі стаса Шурінса. Star School досить часто навідуються зірки. В нас дуже багато вже відомих людей побувало, і кіше, і Тамірлайна альона Мергалієва, і багато багато інших зірок. Ми досить часто практикуємо запрошувати їх сюди до нас, тих людей, які дійсно можуть сказати про себе, що вони є зірки, і стати таким своєрідним прикладом в творчості, аби для наслідування. Ось, ну, ясно, речь, что в старшколе у нас, как всегда, тревожный набор. У нас є дуже цікаві спеціальності. Є дитяча школа, є доросла школа. Якщо стосується дорослої школи, то є в нас такі спеціальності, як телезірка, актор театру, кіно, топ-модель, естрадний вокал, тому всіх запрошуємо до нас, тому що дійсно та атмосфера, яка панує в нашому продюсерському центрі, то це є неповторна атмосфера. Мені дуже подобається, як співає Стас, тому я сьогодні прийшла сюди, щоб послухати, як він досягнув своєї популярності. чтобы он рассказал про свое житие и, возможно, чтобы он дал какие-то до того, чтобы я и другие дети развивались. Наверное, даже не рецепт, а совет. Вот те, кто хочет стать звездами, популярными, известными и тому подобное, пусть сразу бросают это дело и туда не идут, потому что этих людей там и так слишком много. Если они это хотят делать ради, допустим, ради музыки, да, ради Творчество как такового, да, чтобы что-то творить, создавать и развивать что-то. Тогда да, безусловно. И что нужно? Для этого нужно всего лишь вера в свои силы, э, вера в успех. И движение вперед, движение, движение. Работа над собой. Э, каждодневная, ежедневная работа над собой. И работать нужно очень-очень много. Потому что сейчас э, людей удивить очень сложно. Но то, чему они никогда не, не перестанут удивляться, это искренность. Потому что сейчас очень сложно найти искреннего исполнителя, искреннего художника, который пишет картины. Не потому, что вот сейчас, знаете, у нас роза в моде, поэтому э, картину однозначно купят. Когда художник изливает душу на полотно, ты чувствуешь, что картина жива. Когда музыкант вливает душу в песню, он, э, человек чувствует, что песня живая. Она говорит с тобой не словами исполняющего человека. да, а каким-то, какой-то подтекст, что ли, какая-то душа есть в этой песне. Вот и я призываю только к тому, чтобы вы все делали с душой и делали это по-настоящему, от чистого сердца. Поражение я твое небо в отражении ты меня знаешь как не знаю я ты мое утро утро яркое ты мое море я одно Це Кул! Cool. Усі ми хочемо. Старскул! Розпочато набір на навчання в унікальний продюсерський центр. Якщо тобі від 4 до 23 років записуйся у дитячу чи дорослу секцію, обирай свою спеціальність та ставай одним із нас. Телезірка, актор театру та кіно, топ модель, естрадний вокал, шоу балет, піджей, хореографія, МС, ведучий, Діджей школа. Цікаво! Телефонуй 098 747 20. 2.06. Або приходи ПВК Пивданый, СК Олимпик, Старскул. Мы выхоживаем таланты.